нашим дорогим, мои телочки, тельцы. Смотрите, какая карта у вас потрясающая. На самом деле очень важна, вот так скажем, ненужные советы вы думаете, не спрашиваете. Вы, тельцы, считаете себя умными, компетентными, не всегда все договариваете, но вы профессиональными себя, мудрыми себя считаете. Но в этом месяце вам понадобится немножечко другая помощь. И здесь нужно будет 3, лучше, чем 1. Вы видите, что здесь каждый по копейке, по фразе, в общее дело, семейное, там, профессиональное, и получается уже совершенно другой результат. Работа в команде у вас идет, дружба с людьми идет, и любовь, помощь людей. Та, которая вам очень важна для вас, мои дорогие тельцы. Несмотря на то, что вы думаете, что вы такие вот все умные, классные, и все у вас все зашибись, вам, конечно же, помощь здесь вот с этих сторон вам нужна. И у вас все будет хорошо. У вас тогда весь месяц прямо заладится, потому что карта вам дает вот такой прекрасный совет, к которому нужно прислушаться и действовать. Это подсказка высших сил.